Вот маленький момент, так сказать, с братьями и сестрами поделиться. Э, Чем удобен сканер для чтения иностранной литературы? Ну, чтобы не тратить психическую энергию на чепуху несущественную, на лазание, ну, на работу со словарем, попросту говоря. Значит, сканер с USB, который подключается, мы что его делаем? Сканируем книгу, в FineReader сохраняем в FB2 формат постранично и открываем в Pocketbook приложение. Ну, и второй вариант держим, вот этот вот FB Reader. FB Reader, там забит, можно забить переводчик и словарь, разные приложения. Вот Golden Dict платный у меня забит, вот он FB Reader. Вот он FB Reader. Он, значит, забит словарь на одно слово, и на переводчик тут забивается Google переводчик. Он переводит хуже, чем платный промпт. Хуже, чем платный промпт. Вот. Но и вот сейчас покажу, как он, когда выделяешь. Ну, это, собственно говоря, FB Reader, это если есть желание воспользоваться Golden Dict словарем. Классный словарь. Ну, самый лучший словарь. Вот. А Pocketbook, чем он хорош? Тем, что, собственно говоря, в промпте платном, в оффлайн промпте достаточно хороший словарик, то есть если по словарный ввод. Это я немножко немножко некорректно, так сказать, проименовал файлы. Вообще-то это превратности войны, но путем я сходу перевел как проститутка. Вот, к примеру, слово. Вот пример словаря. И если бегло мы захотели, ну, допустим, где-то, чтобы со временами не париться, там, или со словосочетаниями, или вообще не париться, что-то вдруг смысл не сразу понятен, предложение. Ну, понятно. То есть при таком, ну, а при чтении книг главное это, как говорится, впитывать матрицу языка, чтобы, ну, по принципу, чем больше стреляешь, ну, тем такой он принцип присутствует. Тут как бы, чем больше что-то делаешь, тем оно просто уже на уровне подсознания вбивается. Ну, вот как бы и здесь. На самом деле читать, конечно, заставить себя уже в старшем возрасте и долго. Чужой язык, это, как и говорить, в общем-то, быстро устаешь. Ну, вот так вот, как бы. Вот это вот постраничная отсканированная книга распознана и
Adobe Fine Reader постранично кинутая. То есть мы нужную страницу открываем по счету и как бы читаем и пользуемся словарем.